할렐루야. Аллилуйя. 오늘 하나님께서 놀라운 은혜를 주신 줄 믿습니다. Я верю, что сегодня Господь дал нам эту удивительную встречу. 하나님의 교회와 또 몸된 여러분을 사랑하고 축복합니다. Я верю, что Господь благословляет церковь, которая стала единым телом во Христе. 우리 하나님 말씀 먼저 같이 읽겠습니다. 요한 3서 1장 2절입니다. Давайте мы вместе прочитаем Слово Божье. Это 3 Иоанна, 1 глава, 2 стих. 같이 읽으십시오. 우리 다 같이 읽겠습니다. 1장 2절. Давайте вместе прочитаем. Возлюбленный, молюсь, чтобы ты здравствовал и преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. Аминь. 우리 모두는 한 사람도 예외 없이 저마다 연약함과 부족함을 가지고 인생을 살아갑니다. У нас, у каждого, без исключения, есть недостатки и слабости. 그러나 하나님은 우리가 기도하고 이렇게 또 모여서 예배할 때 인생을 살아갈 은혜를 주십니다. Но Бог, Он дает нам благодать и прощает нас, когда мы молимся, когда мы поклоняемся Ему. 죄인인 우리를 용서해 주십니다. Он прощает нас, грешников. 그리고 우리를 축복하십니다. Он благословляет нас. 그렇기 때문에 아무리 약하고 또 우리의 환경에 부족함이 있다고 해도 인생을 하나님의 능력 가운데 살아갈 수 있게 됩니다. И даже если у нас есть недостатки, да, в Господе мы все равно имеем силы двигаться дальше. 성령님께서 오늘 또 우리 가운데 그런 놀라운 은혜를 주실 줄 믿습니다. И я верю, что сегодня Дух Святой даст нам эту великую благодать сегодня. 언젠가 제가 우리 성도님 집을 방문한 적이 있습니다. Один день у меня был визит, у меня было посещение к одному человеку. 처음 가보는 동네였습니다. Это был район, в который я поехал первый раз. 신방 이제 예배를 잘 드리고 이제 저희 집으로 돌아가는 시간이 되었습니다. Да, и мы закончили служение, и я возвращался домой. 그런데 갑자기 그 문제가 생겼습니다. Но внезапно появилась проблема. 제 자동차에 GPS가 에러가 난 것입니다. Произошла ошибка в моей машине в GPS-навигаторе. 처음 가보는 곳이라 길도 잘 몰랐습니다. Из-за того, что это было место, в которое я поехал первый раз, я даже дороги не знал хорошо. 저녁이 되어서 이 날씨도 어두웠습니다. И это был вечер, было темно. 그 와중에 또 다른 문제가 생겼습니다. И в этот момент еще одна проблема случилась. 이 휴대폰 배터리가 나간 것입니다. У меня батарейка села в телефоне. 그러니까 길도 잘 모르는 상황에서 휴대폰 배터리도 나가서 제가 할 수 있는 게 아무것도 없었습니다. И в этой ситуации, когда я не знал ни дороги, у меня села батарейка на телефоне, я не знал, что делать. 굉장히 곤란한 지경에 빠진 것입니다. Да, это было затруднительное положение. 여러분은 그런 상황에 빠진다면 무엇을 할 수 있겠습니까? Вы в такой ситуации обычно что делаете? 할 수 있는 것이라곤 길에 차를 대고 기다리는 것이었습니다. Да, мне оставалось только ждать. 이와 마찬가지로 우리가 영적인 자기의 현재 위치를 잘 알아야 됩니다. Поэтому также и духовно нам нужно хорошо знать нашу духовную позицию. 하나님 안에서 내가 하나님의 자녀가 되었다는 의미를 잘 알아야 됩니다. Я должен хорошо знать, что я теперь дитя Божье. 그게 인생에 있어서 굉장히 중요한 일입니다. Это самое важное в нашей жизни. 내가 어디 위치에 있는지, 내가 어느 곳에 와 있는지를 알 수 없게 되자 저는 제가 할 수 있는 일은 길에 차를 대고 마냥 걱정하면서 기다리는 일뿐이었습니다. И если я не знаю своего положения, если я не знаю, кто я в Господе, то все, что мне только остается, это ждать помощи извне. 우리가 하나님을 알지 못하면 우리 인생이 어디에서 와서 또 왜 살며 또 어디로 가고 있는지 잘 모르게 됩니다. И если я не знаю Господа, я не знаю свое положение в Боге, то я не знаю, зачем я живу, куда я пришел, для чего я иду. 그래서 우리가 할 수 있는 일이라곤 마냥 걱정하면서 내 인생에 문제가 없었으면 하고
그냥 인생에 어디로 또 가고 있는지 늘 혼란스럽고 또 정말 걱정에 빠질 수밖에 없는 것입니다. И если я не знаю своего места в Господе, то мне ничто не остается, только волноваться, переживать за свою жизнь, куда мне идти, что мне делать. 오늘 말씀을 통해서 성령께서 우리의 영적인 위치, 영적으로 내가 하나님의 자녀로서 어떤 위치에 있는지를 잘 깨닫게 해주시기를 주의 이름으로 축원합니다. И я благословляю, чтобы через сегодняшнее слово Бог показал нам наше духовное положение, какое я должен иметь во Христе. 창세기 1장 27절 28절에 우리 인간의 본래 위치를 가르쳐 주고 있습니다. Бытие в 1 главе 27-28 стихе учит нас изначальному местоположению духовному человека. 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 하나님이 그들에게 복을 주시며 그들에게 이르시되 생육하고 번성하여 땅에 충만하라 땅을 정복하라 바다의 물고기와 하늘의 새와 땅에 움직이는 모든 생물을 다스리시니라. Давайте вместе прочитаем 27-28 стих, Бытие 1 глава. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его, мужчину и женщину сотворил их. И благословил их Бог, и сказал им Бог: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, пресмыкающимся по земле». Аминь. 지금도 제가 카자흐스탄에 갔을 때도 그 나라에 동상이 있는 것을 제가 보았습니다. И когда я поехал в Казахстан, я видел одно видео. 인간은 하나님의 살아있는 동상이라고 성경은 말씀하고 있습니다. 형상, 모양. 하나님의 모양. Образ, не видео, образ. Один образ показал мне Господь, когда я поехал в Казахстан. 그래서 우리가 하나님의 살아있는 동상, 형상이라고 하는 의미가 무엇일까요? А что это за образ, то, что Господь возлюбил меня? 여러분 어느 나라에 가면 그 나라의 지도자에 대한 동상이 있습니다. 그 동으로 만든 형상. 사람 모양의 어떤 기념 사람 그대로. Sorry. 모양 나무나 철로 А, 지도자. да. И как-то Бог показал пастору, Бог показал определенный образ. 그 동상이 보여주는 것은 이 땅을 다스리는 자가 누구인지를 보여주는데 사용됩니다. Он показал, он показал, что человек, он царствует. 예를 들면 이 땅의 대통령이 누구인가? Например, на этой земле кто президент? 이 땅의 지도자가 누구인가? 그때 동상을 사용합니다. 리더십, 대통령 또는 리더. Лидерство, да. Образ лидерства показал. 우리가 하나님의 그 모양이라고 하는 것은 이 땅을 다스리는 진짜 주인은 하나님이란 뜻입니다. И Бог показывает нам, что именно Бог, Он царствует на этой земле. 믿으십니까? Вы верите в это? 그러면 우리가 하나님의 모양대로 이렇게 지음받아서 이 땅을 살아갈 때 우리가 하나님의 모습을 보여줄 수 있다는 의미입니다. Да, и в нас есть образ Божий, образ и подобие, по которому мы созданы. 하나님의 모양인 우리가 어디에서 와서 왜 인생을 살아가며 또 어디로 가는지 알지 못한다면 그것은 굉장히
우리의 현재 주소를 잃어버린 것과 마찬가지. И если мы не знаем в Господе, какое мы имеем предназначение, куда мы идем, откуда мы пришли, это означает, что я не знаю своего духовного положения во Христе. 그래서 하나님은 창세기에서 사람을 만들어 놓고 이 땅을 다스리라고 명령합니다. Поэтому Бог, когда сотворил человека по своему образу и подобию, Он сказал ему: владычествуй над этой землей, 이 땅에서 번성하라고 말씀합니다. наполняй эту землю и обладай ею. 모든 생물을 다스리라고 명령합니다. Он приказал владычество над всеми рыбами морскими, над птицами небесными, над всяким животным. 그 목적은 우리의 모습을 통해서 하나님을 드러내기 위함입니다. А в чем была цель этого? Чтобы через нас являть Его образ, образ Бога. 하나님은 보이진 않지만 보이는 우리를 통해서 하나님은 이 땅을 다스리고 계심을 믿습니다. И если мы не видим Бога, то через нас Господь может проявляться. 그것이 바로 성경에서 보여주는 첫 번째 우리의 모습입니다. И это первый образ, который Бог нам показывает через Свое Слово. 계시록 요한계시록 마지막 그림으로 가보면 Если мы обратимся к книге Откровения, последней книге в Библии, 그 예수님과 함께 1000년 동안 왕노릇한다고 성경은 기록하고 있습니다. там написано то, что мы в конце вместе с Иисусом будем править. 성경의 첫 번째 그림도 왕노릇하는 다스리는 모습이고 И в первой книге Библии там показан нам образ правления. 성경의 духовного. 마지막인 요한계시록에서 보여주는 우리의 모습도 왕노릇하는 것입니다. И также в последней книге Библии нам показывается образ царствования, образ правления. 이게 우리의 회복되어야 될 본래 모습이고 또 우리의 참 모습인 줄 믿습니다. И это наш образ изначально, который Бог для нас имеет, и это должно быть нашим нынешним положением во Христе. 그런데 성경은 인간이 하나님과 죄 때문에 단절되고 우리의 본래 모습을 잃어버렸다고 말씀하고 있는 것입니다. Но из-за грехопадения мы потеряли этот первоначальный образ, данный нам Богом. 할렐루야. 예수님을 믿고 우리가 하나님의 자녀가 되었다는 의미는 다시 왕 같은 존재가 되었다는 것을 의미합니다. И смысл того, что Иисус пришел на эту землю и был распят на кресте для того, чтобы мы могли вернуть свой первоначальный образ в Господе. 왕의 독특한 모습은 명령하는 것입니다. Образ, когда мы царственное священство, мы можем царствовать, мы можем править. 다스리는 것입니다. Мы можем совершать правление, мы можем 여러분, совершать свое царственное священство, предназначение. 종의 가장 중요한 모습, 종의 굉장히 그 특징은 누군가의 명령을 듣는 것입니다. 자기 뜻이 없습니다. 종은. Есть такое это положение, когда я не имею своего, кому-то я должен послушаться. 누군가의 종이 된다는 것은 그 사람의 말대로 명령을 따라야 되는 것이 종입니다. Да, я должен слушать чьи-то приказы и послушаться какому-то человеку. 그런데 왕은 그렇지 않습니다. 스스로 결정할 수 있고 스스로 명령할 수 있고 다스릴 수가 있습니다. Но ведь царь этого не делает, царь он сам отдает приказы, он говорит человеку: делай то, делай это, и его слушаются. 성경은 우리를 종이 아니라 왕 같은 존재라고 말씀하고 있습니다. И Слово Божье говорит о том, что мы не рабы, но мы царственное священство. 예수님의 십자가의 그 죽으심은 마귀의 종 되었던 우리를 놓아주셨다라고 말씀하고 있습니다. И Иисус Христос умер за нас на кресте для того, чтобы избавить нас от проклятия греха. 믿으십니까? Вы верите в это? 이제는 여러분 스스로를 하나님의 그 왕 같은 자녀라고 바라보셔야 됩니다. И Господь, Он желает, чтобы каждый из нас был детем Божьим, который осознает свое царственное священство в нем. 그것을 설명하는 것이 사랑하는 자여 내 영혼이 잘된 같이 범사가 잘 되고 강건하기를 내가 간구하노라 이 말씀의 의미입니다. И поэтому Он говорит, что возлюбленный, молюсь, чтобы ты здравствовал и ты преуспевал во всем, как преуспевает душа твоя. 왕 같은 자녀에게 주신 하나님의 축복은 범사가 잘 되는 것입니다. 모든 일이 잘 되는 것입니다. И благословение, которое дает нам Господь через это, чтобы во всех делах мы были успешны. 질병이 떠나가고 건강하게 회복되는 것입니다.
чтобы мы избавлялись от всякой болезни и были здоровы в нем. 무엇보다 하늘에 계신 하나님과 늘 소통하면서 살아갈 수 있는 복을 받았습니다. Чтобы мы имели постоянное общение с Господом и могли возрастать в Его любви. 우리가 서 있는 이 자리에 하나님의 놀라운 축복이 늘 흘러내리고 있습니다. И когда мы осознаем свое истинное место в Господе, тогда Его благословения изливаются на нас. 내가 직장을 가면 그 직장에 하나님의 복이 나를 통해 흘러내리고 있습니다. Я иду в то место, где я работаю, и там изливается Божье благословение на меня. 내가 학교에서 공부를 하면 그 학교에 하나님의 복이 나를 통해 흘러내리고 있습니다. И когда я иду в школу, и там также изливается Божье благословение на меня. 여러분 종처럼 빼앗기는 인생이 이제는 아닙니다. И теперь мы не должны жить жизнью, в которой у нас как будто что-то украли. 차지하고 정복할 수 있는 왕 같은 사람이 되었습니다. Мы теперь в Господе стали людьми царственного священства. 할렐루야. Аллилуйя. 그러므로 늘 우리는 내가 예수님 안에서 어떤 자가 되었는가를 늘 바라봐야 됩니다. Поэтому нам нужно каждый день смотреть, стою ли я в этом месте, что я дитя Божье, утверждаю ли я это в своей жизни. 믿음으로 선포해야 됩니다. Я должен это провозглашать с верой. 나는 예수님 안에서 복받은 인생이 되었습니다. Теперь у меня жизнь полная Божьих благословений. 나는 예수님 안에서 행복한 인생이 되었습니다. Теперь я счастлив в Господе. 모든 문제는 떠나가 버렸습니다. Теперь все проблемы ушли от меня. 나는 문제 없는 인생이 되었습니다. Теперь моя жизнь, она без проблем. 하나님이 나를 지켜 주십니다. Потому что Господь присматривает за мной. 각자 고국에 있는 가족들을 하나님이 지켜 주십니다. И даже если моя семья, она где-то далеко от меня за границей, Господь, Он присматривает за ними. 고국을 떠나서 한국에서 살아가는 동안 하나님이 나를 인도해 주십니다. И Он также направляет меня, ведет меня, если я уехал в какую-то чужую страну. 여기 와 있는 내 자녀들도 하나님 지켜 주십니다. И если мои дети здесь, в Корее, а я далеко, то Господь, Он присматривает за ними. 하나님 보내신 이곳에서 나는 성공할 수 있습니다. И если Бог меня послал в это место, то я могу здесь иметь успех в нем. 차지하고 정복해 갈 수 있습니다. Да, я могу иметь благословение, могу провозглашать на свою жизнь. 이 땅에서도 나는 왕 노릇한 자로 이 땅에 서 있습니다. На этой земле, здесь, я могу также править и утверждать Его царство. 러시아에서 카자흐에서 우즈벡에서 왕 노릇할 뿐만 아니라 한국에서도 나는 왕 노릇할 수 있습니다. Не только в Казахстане, России, в Узбекистане, но также и в Корее я также могу утверждать свое царственное священство. 그게 바로 하나님의 자녀라는 의미입니다. В этом смысл того, что я дитя Божье. 믿으십니까? Вы верите в это? 제가 결혼을 하고 나서 제가 아들이 둘이 있습니다. Я женат, и у меня есть 2 сына. 그 큰 아들이 태어난 지 10개월 됐을 때의 일입니다. Это случилось, когда моему старшему сыну исполнилось 10 месяцев. 갑자기 배꼽에서 피가 나오기 시작했습니다. Внезапно у него из пуповины пошла кровь, из пупка. 여러분 배꼽이 안으로 이렇게 있던 배꼽이 밖으로 통 튀어나왔습니다. И вот пупок, он как будто бы вот вышел наружу. 그런 배꼽 보신 적 있으십니까? Вы видели когда-нибудь такое? 근데 아이들에게 있어서 흔하게 그런 일이 발생한다고 합니다. И говорили, что у детей, да, может быть такое. 그래서 의사가 한 달 뒤에 수술을 하자고 얘기를 했습니다. И врач сказал нам, что через месяц нужно будет сделать операцию. 그래서 한 달 뒤에 수술 날짜를 잡아놓고 그냥 저는 아무 걱정이 없이 그냥 그런가 보다 했습니다. И когда мы назначили день операции, через месяц у меня внутри не было никаких переживаний. Ну значит так нужно. 그런데 의사가 하는 얘기가 Но врач сказал, 한 달 된 아기들이 보통 배꼽이 이렇게 풀린다고 합니다. то, что у детей это как бы бывает, что у них пупок вот так вышел наружу. 근데 한 달 된 아기는 움직이지 못하니까 그 배꼽 주변만 마취를 하고 수술을 한다고 합니다. И просто нужно будет сделать операцию, и как бы будет все в порядке. 근데 우리 아들은 10개월이 됐기 때문에 팔다리를 움직이고 몸을 뒤집기 때문에 전신 마취를 시켜야 된다고 그랬습니다.
Это было бы нормально, если бы ребенку был бы 1 месяц, потому что он так сильно не двигается. Но из-за того, что моему сыну было 10 месяцев, и он уже активно двигался, было затруднительно. 그래서 제가 걱정이 되었습니다. Поэтому у меня поднялась тревога. 10개월 된 이 아기를 전신을 마취를 시켜놓고 수술을 한다고 하니까 염려가 되었습니다. Да, и я стал переживать из-за того, что моему 10-месячному ребенку нужно сделать операцию, и там есть сложности. 그 아기를 위해서 제가 할 수 있는 것이 아무것도 없었습니다. И я ничего не смог сделать для его выздоровления. 그래서 제가 무엇을 했을까요? И что я сделал? 뭘 했을까요? Как вы думаете, что я сделал? 기도. Молился. 아까 제가 말씀드린 것처럼 선포하기 시작했습니다. И как я вот до этого говорил, я начал провозглашать. 아기를 품에 안고 Я обнял своего ребенка, 이 아기는 예수님 안에서 건강한 자가 되었습니다. и я стал провозглашать, что этот ребенок здоров во Христе. 이 아들의 모든 질병과 저주는 십자가에서 해결되었습니다. Я стал провозглашать, что все болезни, которые есть, они распяты на кресте 이 Иисуса. 아기는 예수님 안에서 치료의 축복을 받았습니다. И то, что этот ребенок уже благословен Иисусом. 한 달 동안 날마다 입술로 선포했습니다. В течение месяца я вот это на своего ребенка. 우리가 예수님 안에서 왕노릇 한다는 것은 이렇게 믿음으로 명령하는 것입니다. И в Иисусе, что значит я царствую священство в Иисусе? Это то, что у меня есть власть вот так провозглашать. 여러분 여기에서 문제가 없는 사람은 손 들어 보십시오. У кого нет проблем, поднимите руку, пожалуйста. 아무 문제가 한국에서 살아가는데 아무 문제가 없는 사람이 아무도 없을 것입니다. Те, кто приехал в Корею, скорее всего, у вас нет такого, что нет никаких проблем. 여기 다 웃고 있지만 사실 속마음에는 걱정도 있고 문제도 있을 것입니다. Хоть вы сейчас все сидите, вы улыбаетесь, но все равно, наверное, внутри у вас есть какие-то переживания, есть какие-то проблемы. 어떤 분은 몸이 아픈 문제가 있을 것입니다. Наверное, у кого-то есть кто болеет. 우리 어린 친구들은 학교에서 뭐 친구 문제가 있을 수도 있습니다. И здесь сидят молодые люди, наверное, у них есть какие-то проблемы в школе. 직장에서 여러 가지 문제가 있을 수 있습니다. Вы ходите на работу, и, наверное, там тоже у вас есть какие-то проблемы. 내 문제뿐만 아니라 본국에 있는 가족들한테 문제가 있을 수 있습니다. И не только у меня здесь, но, наверное, у моей семьи, которая далеко от меня, тоже, наверное, есть какие-то проблемы. 어떤 문제라고 할지라도 Да, у всех есть проблемы. 하나님이 우리에게 주신 축복이 있습니다. Но есть благословение, которое дает нам Господь. 예수님의 이름으로 명령하는 것입니다. Мы можем провозглашать во имя Иисуса Христа. 내 문제는 떠나갈지어다. Все мои проблемы убирайтесь прочь. 내 가정의 문제는 떠나갈지어다. Все проблемы в моей семье убирайтесь прочь. 내 직장의 문제는 떠나갈지어다. Все проблемы на моей работе убирайтесь прочь. 내게 필요한 이 물질이 나에게 다가올지어다. Да, и то, что мне 돈, 물질. 내게 필요한 돈이 나에게 돌아올지어다. да, и то, что я нуждаюсь в какие-то материальные, если есть мои нужды, пусть они восполнятся. 내 비자의 문제가 해결될지어다. Если у меня есть какие-то проблемы с визой, пусть они разрешатся. 이렇게 명령할 때 하나님의 놀라운 역사가 분명히 나타납니다. Когда мы вот так провозглашаем, тогда удивительное Божье действие совершается в нашей жизни. 그래서 저는 매일 한 달 뒤에 수술을 앞두고 매일같이 내 아들을 안고 명령했습니다. И я в течение месяца перед операцией так провозглашал благословение на своего сына. 강력하게 선포했습니다. В Господе я вот провозглашал, что он здоров. 내 아이의 이 배꼽의 문제는 거짓이다. Чтобы вот эта проблема, которая вот эта болезнь, да, с пупком, чтобы она убиралась прочь. 질병은 거짓이다. Любая болезнь, убирайся прочь. 내 삶의 저주와 질병은 십자가에서 다 해결되었다. Потому что все болезни и Иисус уже распял на кресте. 나를 속이고 있는 마귀는 떠나갈지어다. И дьявол, который обманывает меня, убирайся прочь. 내 아들의 질병을 일으키는 귀신은 떠나갈지어다. Если без болезни, которые сейчас хочет действовать в моем сыне, убирайся прочь. 한 달 동안 계속해서 기도하는데 Вот так в течение месяца я молился. 놀랍게도 내 마음에 믿음이 오기 시작했습니다. И удивительно, что в моем сердце начала подниматься вера. 어떤 믿음일까요? Что это за вера?
수술을 하기 전에 이미 믿음이 왔습니다. Перед операцией уже во мне начала появляться вера. 배꼽이 들어갈 거라는 믿음이 왔습니다. Это была вера в то, что пупок, он зайдет обратно. 배꼽이 정상적인 모양으로 다시 회복될 것에 대한 믿음이 왔습니다. Просто чудесным образом пупок, он зайдет на свое место. 그럼 어떤 게 더 나을까요? И как вы думаете, что легче? 의사가 전신을 마취를 시키고 수술을 하는 게 더 나을까요? Поверить в то, что через операцию врач может исправить эту проблему? 마취를 시키지 않고 고쳐지는 게 더 나을까요? Или без операции просто эта проблема разрешится? 치료받는 것이 더 나을 것입니다. Конечно, легче верить в то, что через 하나님의 операцию я 치료하심이 получу 나타나는 것이 더 исцеление. 나을 것입니다. 하나님이 치료해 주시는 것이 더 좋은 것입니다. Но на самом деле лучше то, что я верю, что Господь, Он силен исцелить моего ребенка. 그래서 제 마음에 점점 믿음이 생겼습니다. Поэтому в моем сердце вера, она стала проявляться больше и 그럼 больше. 기도라는 것은 기도가 쌓이면 쌓일수록 믿음이 옵니다. И чем больше я молился, тем больше во мне поднималась вера. 불안해서 하나님을 신뢰하는 쪽으로 나아갑니다. И когда мне было тревожно, я обращался к Господу, и тревожность проходила. 기도를 시작할 때 염려가 가득하고 기도를 시작할 때 문제가 더 커 보일 수 있습니다. Когда я начинаю молиться, бывает такое, что мне кажется, что проблемы, они становятся больше. 그러나 기도가 하루, 일주일, 2주일 쌓여가면 점점 우리 안에 믿음이 오기 시작합니다. Но когда я начинаю молиться день, неделю, месяц, каждый день, то во мне начинает укрепляться вера. 내가 생각하지도 못하는 일들이 일어날 것에 대한 기대감이 생겨납니다. И чудеса, о которых я даже не мог помыслить, они начинают совершаться. 여러분 인생에 여러분 열심히 살아왔을 것입니다. Мы ведь все живем, усердно трудимся, правильно же? 근데 여러분 지금의 모습이 여러분의 노력의 결과일까요? Но как вы думаете, результат это результат только наших усилий? 아니면 내가 생각지도 못한 일들이 내 인생에 일어났기 때문에 하나님의 어떤 도우심이 있었기 때문에 이 자리에 왔다고 믿으십니까? Или вы верите в то, что даже несмотря на какие-то усилия, но совершаются в моей жизни удивительные вещи, и то, что это Бог совершает их? 어떤 인생도 자기 노력만으로는 채워지지 않습니다. Любая жизнь, она не может быть, любые нужды восполнены только благодаря моим усилиям. 한 사람도 예외 없이 내 인생을 돌이켜 보면 다 하나님의 은혜가 있었고 누군가의 도우심이 있었고 부모 형제의 도우심이 있어서 이 자리까지 온 줄 믿습니다. Я верю, что результат моей сегодняшней жизни это не только то, что я прилагал усилия, но это мы получали помощь извне от родителей или от моих братьев и сестер. 우리가 기도할 때 그런 일들이 일어나기 시작하는 것입니다. И вот когда мы молимся, вот такие чудеса совершаются. Бог помогает нам. 누군가 나를 돕기 시작합니다. Бог через кого-то начинает мне помогать. 누군가가 내 자녀를 돕기 시작합니다. Кто-то помогает моим детям, это Бог их направил. 생각지도 못했던 사람들이 나타나 나를 돕기 시작합니다. И я даже подумать не мог, что эти люди, они появятся в моей жизни, но они появляются и помогают. 그게 기도의 역사고 성령의 역사인 줄 믿으시길 바랍니다. Это удивительное действие молитвы. 그래가지고 수술을 이제 이번 주에 앞두고 제가 우리 아내한테 부탁했습니다. И вот осталась неделя до операции, и я обратился к моей жене с просьбой. 이제 아들 배꼽을 보지 말아라. Давай мы не будем смотреть на пупок нашего ребенка. 치료받았다는 믿음을 가지고 있었는데 배꼽을 보면 믿음이 없어질까봐 보지 말라고 했습니다. Давай мы не будем смотреть, потому что в нас есть сейчас вера внутри, что Бог уже его исцелил, а я буду смотреть на еще не исцеленный пупок ребенка, и эта вера, я боюсь, что она будет исчезать. 근데 마음에는 들어갔을 거라는 확신이 왔습니다. Но у меня в сердце была уверенность. 용기가 없어서 보지 말라고 했습니다. Просто у меня не было смелости, поэтому я ей сказал, не смотри туда. 그래서 수술 전날 병원에 데리고 갔습니다. И вот накануне операции мы приехали в больницу. 어머니랑 저의 아내랑 그리고 우리 아들 네 명이 병원을 갔습니다. Мама, я с женой и вот наш сын, так четвером мы приехали в больницу. 의사 선생님이 배꼽을 열어봤습니다. И врач открывает животик, пупок. 어떤 일이 일어났을까요? Как вы думаете, что случилось? 배꼽이 들어갔습니다. Вот так пупок вот так вот зашел. 배꼽이 깨끗하게 들어갔습니다. Да, он зашел просто на свое место. 우리 큰애가 벌써 이제 14살이 되었습니다.
Сегодня моему старшему сыну 14 лет. 14년 전에 그와 같은 하나님의 역사가 있었습니다. И у него есть вот такое свидетельство 13 лет назад об исцелении. 여러분, 이것은 한 가지 예일 뿐입니다. И что мы можем видеть через эту ситуацию? 우리 각자가 있는 여러 가지 문제 속에 영적으로 우리는 왕노릇할 수 있습니다. У нас есть у каждого свои внутри проблемы, да, но так как Бог назвал нас царственным священством, мы можем, через нас Он может совершать вот такие чудеса. 여러분, 치료받기를 원하는 문제가 있으십니까? Есть ли у вас проблемы со здоровьем? 우리 예수님은 영혼의 의사라고 했습니다. Наш Иисус, Он целитель. 우리 육신을 고칠 뿐만 아니라 우리 마음의 문제도 치료하시는 의사가 되는 줄 믿습니다. И Иисус, Он исцеляет не только наше тело от болезней, но я верю, что Он также исцеляет и нашу душу. 누구한테도 꺼내놓지 못하는 마음의 문제가 있을 수 있습니다. Может быть, у меня внутри есть проблемы, о которых я не могу никому рассказать. 예수님은 우리 육신을 고칠 뿐만 아니라 И Иисус, Он исцеляет не только наше тело, 마음의 외로움도 고칠 수 있습니다. Он также исцеляет одиночество в моем 우리 сердце. 마음의 두려움도 고칠 수 있습니다. Он исцеляет страх в моем сердце. 우리 마음의 온갖 여러 가지 수치심을 고칠 수 있습니다. Он исцеляет различные душевные проблемы. 내가 소중한 사람이라고 느끼지 못하는 분이 계십니까? Есть ли среди нас люди, которые считают себя, не считают себя ценными? 내가 인생의 중요한 사람이라고 느끼지 못하는 분도 계십니까? Может быть, есть среди нас люди, которые думают, что я не так уж важен. 예수님이 오늘 여러분의 마음을 만지면 И сегодня Иисус желает прикоснуться к вашему 마음의 сердцу. 문제도 단번에 해결될 줄 믿습니다. И я верю, что Иисус силен исцелить эти душевные проблемы раны. 왕 같은 존재라는 사실을 깨닫고 힘있게 살아갈 수 있습니다. Да. И я могу через это обретать силу в Господе. 할렐루야. 여러분, 정말 올해 2025년도에 정말 결심하시길 바랍니다. 올해 새해에는 여러분 마음에 결단을 하시길 바랍니다. Я желаю, чтобы в этом году вы обрели вот эту уверенность в Господе. 늘 스스로 물어보십시오. Спросите у Господа, 나는 종인가 왕인가? кто я, раб или царь? 나는 올해 종노릇 할 것인가? 올해 왕노릇 하며 살아갈 것인가? Как мне жить? Мне жить как в образе раба или в образе царя? 왕노릇 하기로 결정하셨다면 여러분 명령하십시오. И если вы приняли решение, что я буду жить как царь, 여러분 삶에 명령하십시오. то провозглашайте это на свою жизнь. 여러분 가정에서 명령하십시오. Провозглашайте это в своей семье. 여러분 직장에서도 명령하십시오. Также провозглашайте это на месте работы. 예수 이름으로 내 안에 좋은 일이 생겨라. Во имя Иисуса Христа пусть в моей жизни совершаются благие дела. 예수 이름으로 모든 질병은 떠나갈지어다. Во имя Иисуса Христа пусть всякая болезнь убирается прочь. 예수 이름으로 하나님의 복이 임할지어다. Во имя Иисуса Христа пусть моя жизнь будет наполнена благословениями. 예수 이름으로 내 가족들에게 좋은 일이 생길지어다. Во имя Иисуса Христа пусть в моей семье совершаются благие дела. 그 믿음의 선포가 쌓여서 여러분 안에 믿음을 만들 것입니다. И я верю, что если вы будете вот так провозглашать, в вашем сердце будет укрепляться вера. 그 믿음이 우리 안에 가득 채워지면 우리 삶에 놀라운 역사가 일어날 것입니다. И когда эта вера исполнит наши сердца, то я верю, что удивительные вещи будут совершаться в ваших жизнях. 할렐루야. Аллилуйя. 예수님 안에서 좋은 일이 일어납니다. 하나님이 여러분을 축복하고 사랑합니다. Я 감사합니다. провозглашаю, что в вашей жизни Господь благословляет вас в полноте.